Друзья мои, посмотрите, какая сегодня у нас прекрасная погода. Дерево у нас качается. 1 мая, друзья мои. 1 мая с праздником. Ура! Ура! Смотрите, пожалуйста, посмотрите вот эту красоту, как ветер дует. Смотрите, смотрите. Вот, смотри, вот. Кому понравилось наш тулунский ветер, приезжайте к нам, мы вам все покажем. О, А люди вон там гуляют спокойно, даже не замечают, что ветер везде. Раз и так народ живет, мы к всему привыкли, и к морозу, и голоду, и бедству, и богатству, и к песням рэпам, и обычным. Мы народ простой. Нам ничего не страшно, даже пусть на нас метеорит упадет. Ставьте лайк. Пока-пока, друзья мои.